Прием пищи. Здесь, значит, тушеная капуста. Капуста и салат из капусты. Заправленный майонезом, с луком. Вот, сало. И я запекла грудку в духовке. Она тоже была в сметане. Вот. Сегодня, значит, у меня первый день входа на кето после 2-недельной паузы. Спортивная неделя началась. Ну, может, и неделя, а больше даже. Вот. Соединяйтесь. Видите, тоже стройняшки какие. К лету. She leads a lonely life.